Здравствуйте, дорогие друзья, это я, мистер Блудик. И я вам покажу, как сделать костер и приготовить на нем вунтурнет, новой версии. Для начала нам нужно 5 бревен. Заходим в меню крафта, заходим в Body Cards и создаем Campfire. Поставили. Теперь как же приготовить на нем еду? Для этого нам нужно зайти в скиллы, зайти в саппорт и найти такую строку с cooking, прокачать ее до двух раз. Для того, чтобы приготовить ее, надо нажать крафт и спилис. И тут будет, чтобы приготовить ее. Все. Всем спасибо за просмотр, ставьте лайки.